Доброго времени суток, мои уважаемые подписчики, гости моего канала, те, кто впервые заглянул на наш канал, в нашу теплую дружную YouTube-компанию Вселенная Ангелов. Приветствую вас всех, желаю вам здоровья, вам, вашим близким и всех благ. Сегодня вашему вниманию предлагается расклад, который я назвала «Привет, Андрей». Карты уже полетели, да? Посмотрим, что значит стук в дверь. Зачем Андрей стучится? Для тех, у кого стучится в дверь Андрей. Что ему от вас нужно, да? Вот год не виделись, полгода. Тут на тебе. Итак, Андрей. Андрей. Как интересно уже. Как интересно. Что ж тут происходит? Что-то невероятное, да? Так, что-то тут происходит в доме, что-то неладное, что-то здесь нечисто. Да? У меня тут карта первая выпала заговоренная. Карта бланка, да, здесь что-то происходит. И две женщины. Королева жезлов и королева пентаклей. Королева жезлов центровая. Это, видимо, вы. Так. Тут карта семьи, тут королева пентаклей, да? То есть человек женат. Так и что же от королевы жезлов нужно? Колесо судьбы. Десятка мечей. И новые планы. Что это может значить? Нажился, что ли, ваш Андрюша? И хочет поменять судьбу, что ли? Колесо судьбы, да, тут разбитое сердце, страхи, депрессия. Да это что ж такое? Что ж это такое? У человека депрессия, у человека прям головные боли, да? Человек не спит ночами, проворачивает. Может что-то связано с деньгами, с бизнесом. Да, тут что-то переход, дети, элементы. Паш, двое детей. Может мальчик, девочка, может две девочки. И переход, переезд. Андрей. Очень-очень интересно. А зачем же он вам в дверь постучался спустя столько времени? Зачем он постучался к вам в дверь? Строит планы. Строит планы. По рыцарю мечей что-то хочет, как будто однажды на себе наступил на горло, да? Что-то хочет о чем-то поговорить, что-то прояснить насчет будущего. Сейчас не видит выхода из ситуации, да, здесь по двойке кубков.
Всю голову сломал себе. Двойка кубков. Такое ощущение, что здесь как будто строят на вас планы. Планы на будущее, связанные с вами конкретно. Двойка кубков. Да, император. Такое ощущение, что он хочет сделать вам предложение стать его женой. Как интересно. Королева жезлов, король жезлов, да? Император. Какая прелесть. А почему вдруг нечаянно нагрянул, вспомнил? Других кандидатов нет? Я вообще просто... То есть карта жадины, он не хочет, то есть вас ни с кем делить, да? Он с вами счастлив, он испытывает прямо наслаждение. Он... То есть, находясь рядом с вами, он прямо утопает. Он действительно испытывает счастье. То есть на него как вот нахлынули чувства, да, и то есть вот это прям бушует море, океан в нем чувств, причем разнообразных. Он действительно испытывает с вами счастье, как будто долго это он скрывалось. И вот это вот сейчас он прорвалось наружу, и вот ящик Пандоры прям для себя открыл. А до этого он уходил и все время думал, то есть вы не выходили из головы у него. То есть чувство, в принципе, уже давно. И на дне колоды тут туз пентаклей, то есть шанс. Тут как будто ранее неиспользованный шанс. И сейчас по правосудию что? Башня. Очень мило. Что есть правосудие и что есть башня. Ну, тут дикое притяжение, то есть его к вам тянет однозначно. Он об этом не говорил, он это скрывал, причем долгое время, да, по 8 пентаклей. То есть в свое время не вложился. Вот дикое притяжение, сексуальная связь. И он прямо сейчас по башне хочет победителем ворваться в жизнь, изменить, повернуть по карте мира, да, потому что раньше он как будто запрещал это все себе. То есть бежал от этого всего, да. А сейчас вот король кубка. Король кубков и в подвешенном состоянии. Прям пишут вам смс-ки. Ну, вы для него солнышко, вы для него муза, вы для него тайная женщина с закрытой загадкой, да? И он считает прям вашу, своей судьбой вас. Король, рыцарь Пентакли. То есть долго-долго шел, наконец-то дошел с мешком денег. А вы закрытые, холодные. Ну, туз чаш. И опять колесо судьбы. Да что ж такое? Он конкретно вас судьбой считает. То есть, видимо, с головы вы не выходите у него давно. Кармический партнер какой-то. Что это такое? Что это за новость такая у нас? Ну-ка, колесо судьбы нам откройте, пожалуйста, с какой целью он явился, ворвался в вашу жизнь, причем настойчиво. Вы с человеком на расстоянии. Человек долго находится, даже если он в обществе находился, женщина, то он как-то чувствовал себя одиноко.
То есть он вот что-то хочет через вас узнать, что-то понять, что-то выяснить конкретно, чтобы вы ему объяснили. Потому что, допустим, не допустим, а тут четко идет, что он видит какие-то знаки, может быть, сны какие-то, может, еще где-то. И он хочет эту ситуацию прояснить. Потому что его долго не отпускает, да, вот по семерке пентаклей это довольно долгая ситуация. Тут может от нескольких лет до нескольких месяцев, да, от полугода и больше. И тут конкретно человек идет, то есть у него созрело, то есть он был вот в отчаянии, когда долго думал, сейчас надумал, принял решение, да, вот он тоже тут отшельник сидит, принял решение, да, который вот долго созревал к этому, да, и вот здесь сделать предложение по поводу чего, еще раз. Долго не решался, тут карта повешенного, да, опять карта жадины, что никому не отдам, карта перехода, карта стагнации. То есть человек долгое время ничего не делал, тут четверка, при том, что внутри понимал, что вас никому не хочет отдавать, да, как тот бобер, жил какой-то своей берлоге, долго думал, и тут на тебе решил переход сделать, да. Ну как-то вот он решил, как прям по тузу жезлов, да, жезл горит, что-то хочет по-новому начать, собрать свой урожай. То есть человек как будто вот созрел, да, и сейчас будет прям проявлять настойчивость, а вы королева мечей, холодно недоступная, причем на расстоянии, здесь можете быть закрыты, недоступны в прямом смысле слова, то есть вне зоны доступа, да, и он как будто вот разочарован идет, то есть он не может до вас достучаться, дозвониться, может быть даже заблокировано, может быть как-то вы расстались не очень, может быть какая-то последняя встреча была. Потому что наговорили друг другу. И прямо вот сейчас проявляет настойчивость к вам. Прям, я и говорю, стук в дверь, прям к вам стучится. А вы сейчас холодная, недоступная, и никто не нужен. А для него как первая победа. То есть вас однажды отпустил, и здесь как будто хочет вернуться, причем по силе, да, потому что вы снитесь ему, вы его мечта. Да, прямо не выходит у него из головы. Страсть по дьяволу, и звезда, и тройка пентаклей, как кармический партнер. Вы для него весь мир. То есть он хочет перевести отношения на новый уровень. Опять королева жезлов, туз чаш. Как будто с ним трансформация пришла, как будто он долго-долго болел и вышел. Из этого состояния решил действовать, прорваться. Какая интересная штука, да, по миру. Да, он прямо хочет приехать. Долго отгораживался, да, не использовал свой шанс, а тут решил взяться. Сделать вам предложение. Здесь конкретно предложение. Чего? Любовь, туз чаш. Десятка кубков. Да, по-новому все. Человек обнулился. Недаром, да, первая карта вышла, карта бланк вот здесь. Человек это болезненное состояние довольно-таки. Угу, долго закрывался. Двойки мечей. Да, вы ему снились, вообще не выходите. Какое-то дикое притяжение, он сам не понимает. Он от этого болел. Он очень долго болел от этого, да. И сейчас какой-то кризис происходит у него. Все ждал. Уходил, возвращался, уходил, возвращался. Не додавал, в разбитом сердце, сам себя обкрадывал. А сейчас решил пойти под венец. Какая прелесть. Совет высших сил. Что вам делать в этой ситуации? Что вам делать в этой ситуации? Высшие
силы сами пришли, да, что вам делать в этой ситуации? Подниматься с колен. То есть пока вы здесь одна, да, выбор за вами по двойке пенталей. Тут качелеобразные какие-то. В прошлом были отношения, это новый шанс. То есть здесь четко идет возродить отношения, не колебаться, не погружаться в прошлое, да, и использовать шанс, который вам дают небеса. Какой шанс дают небеса? Ну, императора, мужчину достойного, который действительно возьмет все в свои руки. Ну, тут четверка жезлов, тут семья, свадьба. Иерофант, тут даже может венчание быть. И на дне колоды колесницы. То есть жизнь какие-то крутые обороты принимает. И они старшие арканы. Девочки, у кого проигралась, потому что мне пока непонятно. Пишите, пожалуйста. Буду рада увидеть вашу историю, с кем срезонировала, да. Ну, опять король Пентаклей падает. Мужем. То есть он как-то с чемоданчиком, да, и опять по девятке Пентаклей, счастливым, самодостаточным. Чего раньше не позволял себе. Да, это ж опять тут Пентаклей. Пишите. Желаю вам любви, счастья, замужества, деток. Кто этого давно ждал, я прямо искренне от души желаю вам счастливого брака, настоящего мужчину, который врывается в вашу жизнь, настоящего императора, действительно, где вы будете чувствовать себя за мужчиной. Не говорю за каменной стеной, потому что каменную стену не сдвинуть, да, и действительно за каменной стеной жить тяжело. А вот с истинным настоящим мужчиной, с императором, желаю вам счастливого брака, долгих лет совместной жизни и всего самого наилучшего. Пока-пока, до новых встреч.